Самые тяжелые годы — это между 45 и 50. Это я вам говорю, как проживший ровно все это время. Вот, слушайте, короче, внимательно сейчас. Пофиг, что у вас в 20. Вообще насрать, что у вас в 25 и в 30. В 35-40 пофиг. Слушайте, 45 найдите кого-нибудь. Иначе дальше будет хуёво. Я запомню это небо в отражении исчерканных витрин. И войну дождя и света, и в глазах зеленых стелющийся дым. Я запомню дни бессонниц и без слез прощания и обиды боль. Вечно уходящий поезд, расстояния, что делят нас с тобой. А нам осталась любовь до умопомрачения. А нам достался апрель, сдавшийся снега. Среди осколков вселенной, страхов и сомнений, одна осталась. Среди осколков вселенной, страхов нет.